Это называется, когда мамы болеют, то это выглядит так. Машинка постиралась, надо бы разобрать. На кухне всегда надо что-то убрать. Ребенка надо все равно покормить, короче, и так далее. В общем, вчера... Кстати, мы еще так ремонта не доделали. Короче, вчера вечером... Ой, какая я некрасивая. У меня такая тяжелая ночь была, ужас просто. Я, если честно, я думала, что я умру. Вчера вечером стою, жарю блины, и мне резко стало плохо. Я вызвала такси, поехала к своему врачу. Он сказал, что у меня бронхит, как обычно. Вот. Сегодня у меня поднялась температура. Вот сейчас покажу. 38,2. Голова нифига не соображает. Вообще никак. Хочу спать. Данил на мультиках. А куда я его дену? Я даже его в садик не стала сегодня отводить, потому что я не могла подняться с постели. Хотя здесь недалеко, но для меня это была бы, не знаю, целая пытка его собрать, дойти. Он же в садик пошел в понедельник, у него был первый день, и до конца этой недели у него будет, короче, адаптация, типа, ну, в новом саду. И только только со следующего понедельника, сейчас я дам, только со следующего понедельника он будет уже ходить с 8 там, до 2. Вот. А эта неделя у нас вот так. Короче, вот в таком я состоянии. У меня сегодня так билось сердце ночью. Я думала, что вот-вот-вот-вот оно у меня сейчас остановится. Я не знаю, что это было. Скорее всего, из-за кашля, потому что я кашляю. Вода у меня здесь уже закипела. Здесь тоже закипает. У меня есть вот такие эфирные масла. Здесь у меня есть эвкалипт. Вот, да, я его добавляю вот сюда. И под одеяло дышать. Говорят, очень помогает. Мне врач тоже сказал вот так подышать несколько раз в день прям. Потому что вся мокрота начинает моментально выходить. Вот. И смотрите, здесь вообще целая статья. Пополощите горло теплой водой, соленой водой, чтобы разделить слизь и снять раздражение. Увлажнитель воздуха я вчера включала. Увлажнитель воздуха, оказывается, помогает в этом деле. Но в душ я точно сейчас не пойду. Дышите паром над миской с горячей водой. Вот я это сейчас и буду делать. Вот. Для дополнительной пользы добавьте в воду 2-3 капли эфирного масла. Если у вас не болит горло, попробуйте напеть что-нибудь себе под нос, чтобы избавиться от мокроты. Промойте пазухи носа. Ну, у меня так нос-то не сильно забит. Нужно пить много. Пить. Мужчинам 15 стаканов, женщинам 11. Что-то теплое. Теплую жидкость надо пить. Оказывается, нельзя, знаете, что делать? Горячий суп надо поесть. Нужно еще есть острую пищу. Смотрите, голову всегда нужно держать, когда ты спишь в таком вот приподнятом состоянии. То есть положении. И нельзя, видите, есть сладкое, пить капучино. Кислотный рефлюкс может вызывать скопление мокроты в горле. Если вы часто испытываете изжогу или жжение в горле, последите, после какой пищи обычно возникают эти симптомы, и старайтесь избегать ее. Вот. Молоко, короче, нельзя. Все молочные продукты тоже нельзя. Воздержитесь от молочных продуктов. Возможно, вы слышали о том, что молочные продукты способствуют выделению слизи. Однако это неправда. Тем не менее, они, особенно жирные молочные продукты, могут сгущать слизь. Короче, вот так. Ой. Ёпарасоте. Фу, как баня. Я могу сказать одно, что я помню, что в России я так часто не болела. Хотя я же, в Аэрофлоте работала, где мы только не мотались, с кем я только не контактировала. В день вообще через меня могло проходить по 1000 человек, там 2000 человек. Никаких проблем у меня с этим не было. Я никогда так часто не болела. Здесь 2 раза в год, 3 раза в год вообще стабильно я могу вот так вот валяться в постели с температурой. Да и вообще я замечаю, здесь все часто болеют, и дети, и взрослые. Не знаю, с чем это связано. Я не знаю. Здесь просто, знаете, что здесь врачи не так залечивают, например, как наши.
У нас, например, если ты заболел, пошел в аптеку, у тебя там список из 15, ну, я, конечно, преувеличиваю, да, но там у тебя будет 5-6 наименований. Вот это вот все, счет тебе выставляют в этой аптеке на 2-3 тысячи, если ты заболел. Здесь нет. И вот я вчера к врачу сходила, он мне просто выписал антибиотик и какие-то сосульки. То есть 2 препарата, все. Никаких там 5-6. И никаких противовирусных. Че, Данил? Кохан, сейчас я дам, подышу, подожди. Противовирусные здесь тоже не выписывают. А у нас как-то в России это очень популярный препарат, и его часто пьют. Я вот сколько знакомым своим, когда звоню, они болеют, они, ой, мы выпили противовирусные, вот сейчас все начинают болеть, заболевать, мы пьем противовирусные и не болеем. Но дело в том, что эти противовирусные таблетки они могут обернуться вам, знаете, в старости. Ты вот так всю жизнь там, да, не болеешь, а потом у тебя в старости просто иммунитета нет на каким-то болезням. И ты не выкарабкаешься вообще. Поэтому надо 100 раз подумать, чтобы пить какие-то противовирусные и так далее. После антибиотиков тоже сколько раз задавала вопрос своему врачу. Нужно ли пить, как же он называется, всегда пила в России, всегда пила. И мама мне постоянно говорила, пей. Линокс, да? Линокс называется, для флоры. Здесь он мне говорит, врач, что этого пить ничего не надо, как бы никакую флору не надо восстанавливать. Ты принимаешь антибиотики, у тебя после этого нет диареи, и все нормально с желудком, тебе ничего не надо принимать вообще. У тебя просто флора сама по себе, она как, восстанавливается. Вот. Моя мама пьет, все мои знакомые пьют, подруги тоже пьют, поэтому все как-то привыкли. А здесь нет, вот, пожалуйста, тебе пачка антибиотиков, если вот так сильно болеешь, как я, и какие-то там сосульки. И больше ничего вообще. Как-то вот, так. Короче, надо отсюда вылазить, уже и вода остыла. Вот видите, все, что я хотела сказать, здесь написано грамотно, потому что у меня вообще мозг не соображает. А организм должен бороться. Почему не стоит тратить деньги на противовирусные препараты? Вот, если говорить о профилактике ОРВИ, то неэффективность таких препаратов давно доказана врачами. Лечение обычной вирусной инфекции также не требует специфического подхода, понимаете? Об этом вот открыто написано в интернете, но мы почему-то все бежим, всегда премся в эту аптеку за какими-то противовирусными. Кагацел, там вот это помню. Вот, смотрите, я вам правду говорю. В России представлено более 400 наименований, а в то время как за рубежом используется лишь в исключительных случаях, понимаете, для лечения тяжелых заболеваний. А мы реально чуть только чихнули, пукнули, мы бежим за какими-то там противовирусными препаратами. Препараты для укрепления иммунной системы предоставлены в аптеках в форме таблеток, пластинок и так далее. При этом реклама обещает повысить иммунитет слизистой носа и горла, сделать ее невосприимчивой для инфекций. Эффективность таких лекарств не доказана. Их не зря прозвали обидным словом фуфломицин. Понимаете? Фуфломицин. Вот и все. Поэтому как только вы заболели, идите к врачу, пускай он вас слушает, пускай он вас смотрит, прописывает вам лечение. Не надо бежать в аптеку и лечиться самим. Это вообще, вы потом вы до пенсии охренеете просто от своего организма. Может, вы дольше бы прожили, понимаете? А вы вот это вот все... Я не говорю вы конкретно, но я знаю конкретных людей, просто большое количество людей, которые пьют вот эти вот противовирусные средства и никогда не обращаются к врачу вообще никогда. Всю свою жизнь они что-то лечатся сами. Так нельзя делать. Смотрите, мне прописали. Сейчас я покажу, что мне прописали. Я никогда не вникаю, что, как мне прописывают. Мне прописывают, я пью. Я даже никогда названия вот эти вообще не запоминаю. В этот раз мне прописали вот эти таблетки. Цефурокс, базис 500 мг в таблетках. 12 таблеток 2 раза в день, утром, вечером. Затем мне прописали вот эти таблетки. Их можно пить очень часто. Их просто сосать. Они вот такие вот обычные белые, маленькие. Они рассасываются и все. Это от горла. Лансипред. Очень популярный здесь препарат. Его постоянно описывают. И вот эти вот. Просто сосульки. И все. Чтобы раздражение снять. Все, больше ничего. Вот только этим лечиться. Раз, два. 4-5 дней. Почему беда никогда не приходит одна? Открываю холодильник, то есть морозилку. И здесь все замерзло. Надо размораживать, все убирать. Вон сколько туда, все сыпется.
Пол мокрый. Короче, я нашла, знаете что, облепиху. Сейчас сварю компот. Приехал Эдик, забрал Данила. Привезет мне малинки. И хочу что-нибудь такого прям кисленького. 38,9. Вот. Видно? Видно, да, 38,9. И снова возвращаемся к нашей теме. Когда болеет мама, дела-то вообще не останавливаются. Сейчас я это не закину сюда. Это у меня все стухнет. Поэтому лечь я хотела вот уже прямо сейчас, но хрен. Надо доделать. Ты что, открой папе. Эдик у меня молодец, приехал. Супчик сейчас мне это самое привез. Правда, вот из банки, но ничего, вкусно. Папа купил. Да, отойди, Даня. Фруктики. Он сейчас пиццу будет делать. Вот, какой у меня заботливый Эдик. Принес мне супчик. Отдельный столик. Я так никогда не переносила ни одну болезнь. Мне кажется, даже я воспаление легких перенесла легче. В прошлом году это было. Мне доктор сказал, что у меня там еще как бы хрипов нет никаких сильных-то. Вот, сильных-то сказала, сильных. И это... А ноги крутят, мышцы все сводят, суставы все сводят. У меня даже на большом пальце сустав сводил. Вообще непонятно. Я хожу как на лыжах, я не могу согнуть ноги нормально. Вот правда. Я вообще ноги стараюсь не сгибать, потому что больно. Больно вот отсюда, особенно здесь, тут очень сводит колени, очень сводит руки. А по лестнице спуститься, это вообще для меня челлендж. Ну, короче, очень все это странно. Странно все это. Вроде бы, да, тоже раньше, ну, бронхитом болели, но он не переносился так тяжело, как переносится сейчас. Не знаю. Позвонили, короче, мы на горячую линию. Нам сказали, если будет плохо, сильно плохо будет, там температура будет 39,5, например, ну или что-то вообще, то нужно будет приехать в больницу по там определенному адресу. То есть в больницу, в обычную уже, в городскую больницу, меня в таком состоянии с температурой, с кашлем не примут. Сейчас нас принимают в определенную больницу. А муж у меня тоже сдавал тест на ковид недели 3 назад. Он приходил просто к 8. Врач его встречал в полной экипировке, ну, в защитном костюме. Сунул эту палку в рот, в нос, и все. И через 3 дня пришел результат отрицательный. Ну, я думаю, что у меня тоже будет результат отрицательный. Просто сам факт, что я так никогда ни одну болезнь, ну вот тоже будучи взрослым человеком, я не переносила. Даже в прошлом году, вот я вам говорю, это воспаление легких мне было даже не так тяжело, как сейчас. Вот это вот у меня ноги сводят, мышцы болят, черти что вообще. И эта температура, она не сбивается. Парацетамол пью, она не сбивается, как обычно, раз там собьется, да, это надо ждать. Какой-то пипец. Или она у меня бывало сегодня, что сбивалась и резко опять поднималась, короче, вообще. Как в какую-то, я не знаю, прорубь. Ой, все, отключаюсь и засыпаю.